Друзья, всем привет! Я снова на собачьем пляже. Поменялось направление ветра и снова нагнала воду с примесью днепробукской воды. Вот она соответствующего такого желтоватого оттенка. Конечно, понырял, но из-за крайне низкой видимости не уверен, что мне удастся показать вам хорошие кадры. Но тем, но, тем не менее, я увидел что часть этих органических растительных остатков было выброшено на берег, но большая часть затонула, и как раз вот затонула здесь в прибрежной линии за волнорезом со стороны берега. Действительно, там вот такие залежи, причем залежи не только тростника остатков растительности, но и залежи строительного и бытового мусора, который тоже, тоже принесло куски линолеума, куски столов и все это конечно имеет крайне такой печальный вид на дне я увидел что ну по крайней мере здесь в этой части берега погибло где-то ну порядка 50 процентов по массе мидии колонии медий. почему по массе я говорю потому что в основном погибли крупные мидии, как раз мелкие мидии не так массово. Вот. И если мы говорим про собственно, волнорез, то вот те колонии, они скорее всего хуже всего закреплены были. Вот. Большая часть этих колоний, они просто упали и уже раскрытые, погибшие лежат под, под волнорезом. А ситуация на камнях чуть-чуть лучше, но тоже крупные, в основном крупные мидии, они все погибшие, в связи с этим наблюдается развитие уже других микроорганизмов, грибки, которые, скажем, участвуют уже в процессах разложения. Что касается прогнозов, ну, как я уже сказал, благодаря такой вот ветренной погоде нам удалось избежать худших последствий вот в первое время после после вот этой диверсии, потому что все-таки максимальный опресняющий загрязняющий эффект он был ветром скажем так, удален, вода была заменена. Но, тем не менее, необходимо понимать, что вода крайне загрязненная, продолжает поступать в эстуаре. Вот, потому что сейчас Днепр вернулся в свое исконное русло и сейчас начинает выгрызать вот, вот эти отложения 70-летние вот этого старого коммунистического лайна промышленного, аграрного, накопленного и сносить все к нам, конечно, эффект уже не не настолько он явный, потому что в принципе поступление воды уже соответствует ну таким показателям по другим годам, но все-таки с точки зрения загрязняющего эффекта он значительно и значительно выше, необходимо это понимать и в случае соответствующего направления ветра, если он будет, эти потоки, которые вектор вот этих потоков, он направлен мимо Одессы и туда в сторону Болгарии, Румынии. Вот если к нам будет заносить эту воду Днепробукскую, то ситуация будет значительно-значительно ухудшаться. Но ну, я надеюсь, что нам удастся избежать, благодаря ветрам, нам удастся избежать массовых заморных процессов, но ну, подобных тому, которые наблюдались в 2010 году. Ну и также я надеюсь, что наши партнеры после нашей перемоги все-таки поучаствуют в программах по очистке, по крайней мере, плавучих островов мусора, потому что они тоже были сформированы. А что делать с побережьем, особенно с той береговой частью городов, вот? Здесь необходимо очень ну, много средств для того, чтобы опять же подоставать весь этот мусор. Ну и, конечно, система мониторинга, система мониторинга качества воды с точки зрения химических загрязнителей, причем надо расширять количество этих показателей, которые мы мониторим однозначно. Ну и, конечно с точки зрения бактериологического анализа, это тоже необходимо делать. Сейчас научники зачастую это делают по своей инициативе, не обладая соответствующими средствами. Эту ситуацию, конечно, необходимо менять. Все, друзья, переможем, тримаем устрой относительно Запорожской атомной станции. Ну, есть специалисты, которые оценивают э, те или иные риски, но я могу сказать, что на сегодняшний день, если посмотреть розу ветров, вот, то как дует ветер сегодня, то э, ветер э, дует со стороны Энергодара на Запорожье, Запорожье на Кривой Рог и фактически э, пролегает дальше вектором через всю территорию Украины. Э, то есть, к сожалению, э, скажем так, он не дует ни в сторону... Э, Московии, вот не в сторону Белоруссии, а самой территории такой оказывается Украина. Как завтра будет дуть ветер, я не знаю. Для этого есть ряд сайтов. Все это можно наблюдать и смотреть. И все-таки я думаю, что беззубая политика МАГАТЭ и ООН она как-то изменится и, ну, скажем, наши прогнозы все-таки будут учтены по поводу рисков подрыва. Все, друзья, всем пока, счастливо.